Море Маріуполя. Красиво, да? Вон, аж там что-то видно. Порт вдалеке. Вдалеке. Все, за рукой. А вон еще есть. Вон. Что видно? Значит, там очень далеко. Очень Аллейка. далеко. Да нет, без сказать. Красота. А вон там что? Вон. Помаши привет. Привет. Не подходи близко. Пойдешь. Вот это яхт-клуб без яхт. Там порт. За портом песчаный пляж. Здесь городской пляж. Люди купаются там вдалеке, если видно. Не стучи. Моя обезьянка маленькая бегает. Дай еще полюбоваться. Здесь поставили красивую такую надпись. Я люблю Мариуполь. Сегодня очень жарко. Боюсь даже сгореть. Очень красиво. Свежий воздух, травка пахнет разнотравием. Кто-то на веслах катается, на лодке. Вон там видно одну яхточку. Там еще один яхт-клуб. Яхта. Шлаковая гора возле завода. Все в море, всю грязь. Частный сектор. Вот это голубенькая. Это спорткомплекс. Главная церковь, возле там драмтеатр. Спорткомплекс Ильичевец. Боковая часть. Сейчас дойдем, покажу центральную. Очень красиво, все зелено. Стабилизация плохая. Там сегодня ярмарка. Я же говорю, что надо денечек будет. Очень красиво. Здесь проводятся соревнования. Здрасте. Наш город. Где они? Кто? Здание, которое мы видели. Кроватки. Где? С той стороны, с центрального входа. Цветочки. Ступенечки. Ты что, снимаешь видео? Видео снимаем. Показать, какая у нас красота в городе. Какая классная погода сегодня. Какой хороший вид. Если бы можно было передать еще аромат цветов. Просто класс. Елочки. Прям хочется куда-то к морю и пожить несколько дней прямо возле самого моря. И такой зелень, солнышко.
Очень красиво. Выбражулька мамина. Фан-шоп. ФК Мариуполь. Главная часть. Или что, есть главный вход. И наша ярмарка. Продают мед, вещи, внутри вещи, сладости, колбасы. И город. Машин много сегодня, кстати. Может, сегодня первый день открытия. Ну, нам ничего не надо. Мы вышли просто подышать воздухом, полюбоваться красотой природы. Это смотрите, какая роза. Какая она огромная. Смотрите, с моей рукой в сравнении. Больше, чем рука. Очень классный куст. Здесь такой есть домик. Классный. С дорогими квартирами. Очень красиво. Нюхаю. Очень классная роза. Пойдем. Здесь вообще красиво. Желтая тоже огромная. Ну, та вообще очень огромная. Класс. Вот и подошла наша прогулка к концу. Мы уже возле дома. Кому понравилось, ставьте лайки, пишите комментарии. Увидимся в следующем видео. Всем пока!